Здравия, мои дорогие зрители и читатели! Сегодня я прочитаю для вас мое новое стихотворение. Оно называется «Мой божественный друг». Такой же маленький, как он, дитя открытых книг природы, ему я посылаю оды, он мысли света перезвон. Я посылаю ему чувств спонтанных, ветреных, флюиды. Он, растворив мои обиды, нас окунает в мир искусств. А там души полет свободный, на лоно моря приводняясь, плывет с мечтою, не стесняясь, пуская волны глади водной. И кто откликнется, тот жил не зря в мирах бессчетных, разных, минуя страхи и соблазны, с природой матерью дружил. Кто путешествует везде, в себе и в тех, кого увидит, ничем, нигде вас не обидит, скользя по жизни и воде. И пусть соленый вкус пока, вкус крови жертвенных созданий меж губ моих, моих страданий, несет надежду сквозь века. Да, я надеюсь и живу. Придет любовь, изгинет горе и даст напиться мое море жрецу, пророку и волхву. Благодарю вас за внимание к моему творчеству. Мой божественный друг. Всем богам и всем мирам посвящается.